И сейчас мы вам приготовили невеличкий сюрприз. У нас тут такая Міні-хімічна лабораторія, що буде відбуватися. Це невеличка інтрига, про яку зараз розповість нам Наталі. А, Значить, відбуватися, будуть якісь досліди експерименти для того, аби всі кинули курити один раз і назавжди. А допомагати нам у цьому буде Анна Чернова і Антон Донцов. А це волонтери, які проводять семінари здоров'я проти тютюну. Їздять і до дітей. Да, і от тепер вже й до дорослих. Прийшли доброго вам ранку. Отже, а давайте спочнемо. Ань, ну. Семинарів. Кому спала идея, в чем особенность этих семинаров против тютюну? Ну, идея возникла, наверное, потому что проводить эти семинары, которые мы раньше проводили, они у детей не находили отклика, да, какие-то нудные лекции, какие-то фильмы, которые по сто раз видели, показывали. И просто это уже не имело того эффекта, который бы хотелось бы, да, чтобы дети на раз и навсегда поняли, что курение – это плохо. И вот мы были в поисках, в поисках чудо чудо человека и нашли, мы, как мы его называем, профессор Антошка, который разработал Работал, наверное, такие эксперименты системы, которые наглядно показывают, что курить действительно плохо. И разрешает это не только человеческий организм, но и может разрешать еще какие-то предметы. Ну, я думаю, что больше... А, профессор Антошка, скажите мне честно, это авторский такие семинар, да, то есть шоу-программа Цила? Конечно, это, во-первых, научное шоу, uh -huh. то, чем я занимаюсь. И одна из программ моего научного шоу является семинар здоровья. Uh -huh. Жизнь без табака. Вот, на основе которого я показываю детям и взрослым, вот, каким все-таки образом э, химические ве вещества сигареты влияют на наш организм и что с ним происходит. Вы химик за осветы? Нет, я не химик заосвитый, но со временем начал этим увлекаться и вот... Э, Дошло до Так этого. які, які ну, наглядні так, способи застосовувати для того, аби переконати школярів, у студентів, і дорослих людей, що куріння вбиває? На самом деле, якщо ви знаєте, то на пачці сигарет написано всього дві Це никотин і смола. І смолок дьоготь. Да. Вот. На самом деле, це не правда, там около 4 тисяч вредних хімічних веществ. Некоторі з них я принес сюди з собою. Что в сигарете содержится? В сигарете есть такое химическое вещество, как такой растворитель, как ацетон. ацетон конечно. Угу. И Созаси что это такое? Да. Вообще, То есть да? это сильнейший растворитель. Как вы думаете, можно ли поместить вот эту целую палку пенопласта вот в этот мерный стакан? Ац... Тут ацетон. Да. Здесь находится 50 миллилитров ацетона. Угу. Теоретически... Ну, теоретично можно. Да. Можно, Давайте так. проверим. Мы берем целую полоску пенопласта и потихонечку начинаем ее помещать в наш стакан. Посмотрите, так как это сильнейший растворитель, наша полоска пенопласта растворяется и превращается... Так, Антона, а в субстанцию. пенопласта немає в организме любыны. Да, пенопласта нет. Но в организме есть... есть меньше меньше стейки до зовнешнего влияния... Вплива органы я, да? конечно но ну я не буду вам приносить правильно настоящие органы на них показывать я с помощью каких-то других элементов могу показать каким все-таки образом это может влиять на наш организм то есть он вообще расчинил абсолютно все абсолютно все там осталось совсем немножко посмотрите я вот его до конца и у нас получается вот совсем то что там вот такая вот вещь, это весь пенопласт, и этот растворитель содержится в сигаретах. Угу. Его производители почему-то не хотят писать на пачке сигарет, Я да? И нам об этом всем рассказывать. Угу. Дальше в сигаретах есть такое вещество, как аммиак. Вы все знаете, да, что хозяйки его используют для... для того, чтобы да. Счурси, он содержится да? во многих пятновыводителях и туалетных очистителях. Uh, вот uh, в этой баночке у меня содержится слабый раствор аммиака, его еще называют наштырный спирт. И если, скажем, пару капель два раза пшикнуть на наш uh, белоснежный цветок, можно получить вот такую вот красоту. Посмотрите, да, вроде бы очень красиво, но на самом деле эта вещь, тоже содержится в сигаретах, и производители почему-то тоже не хотят А что тут за реакция отбылась? Это химическая реакция под воздействием Амирака на свежем воздухе, то есть и, и, и вот происходит окисление, окисление да? да, наш цветок меняет цвет. Конечно же, нашему цветку ничего абсолютно не грозит, потому что это искусственная угу. вещь, да, но при попадании в организм... Такие самые может стать с нашим да, внутренним. В принципе, экономией. то же самое там происходит, какие-то окисления вот наподобие вот этого. Дальше, что я вам еще сюда принес? Еще, еще какие-то моменты, які есть, да? Да. Угу. А, ну, давайте скажем, у Ани содержится, находится вот такой вот макет. Я его называю «Курильщик Джеки». Угу. Вот, посмотрите, у него темный цвет лица, у него Терри. коричневые зубы, налетные языки и впалые щеки. Да, угу. это все довольно-таки некрасиво, красавцем его не назовешь, да, либо красавица и что я с ним делаю я детям во-первых показываю что происходит с людьми которые курят и на своем шоу я приношу такую небольшую штучку с собой я сюда не принес потому что был бы неприятный запах в студии вот но на самом деле там у меня содержится заменитель мышьяка мышьяк это что у нас Это отрута от так и на самом деле э, неприятным запахом от, от курильщика возникает Именно это вещество мусьяк. Мы его помещаем сзади в тубус. И... Ань, а ну покажи там, как у вас сзади происходит. Сзади есть тубус, да? Да, вот есть такие... тубус ага. и должен быть насос. Я его сюда не брал, потому что мы его использовать здесь не будем. Но покажем, так расскажем mm -hmm. пример. Этим насосом специально качается воздух, подается и через рот появляется запах. Вот, mm -hmm. и дети могут подходить. И, и... с нюхать. Понюхать, да. Все же какой неприятный запах. У Кирильчика може бути. Угу. Далі. Взагалі, наскільки от я переб'ю одне надовго, наскільки дієвими є от такі шоу-програми, наскільки е, молодь діти починають після того розуміти, що вони ну, просто вбивають своє здоров'я? Е, ну, смотрите, ми ведемо відділимо лікції, да, угу. я показую научне шоу, так сказати, познавательне. І на основі експериментів це все показується і розказується. От наслідний був примір, коли ми були е, в інтернаті. Вольнянске парень после программы сказал так, выразился, я по любе брошу курить. Говорит, <реш> <реш> курение вредно. Доброе. Да, ну, впечатлились да. не только дети, но и взрослые преподаватели, которые там были. Да, и так уже нас... грешило Да, да, думать, да. Ну, мы как волонтеры там иногда нам пишут в социальных сетях дети, наши подопечные из интернатов, и писали, о боже, классно. Но я не думала, что это так страшно. Я теперь, если увижу, кто-то кто, кто будет курить, я ему обязательно скажу, что курить это очень вредно, китайте. Это может вас убить. А, Антон, есть еще один эксперимент, да, я да. ты хотел показать. На самом деле, когда сигареты только появились, они имели очень неприятный горький вкус. И производители, для того, чтобы увеличить продажи, начали думать, как же сделать их вкуснее, да, приятнее, ну, чтобы люди больше их покупали. И начали добавлять сигареты сладкие ароматизаторы. Я с собой сегодня принес такие таблеточки, которые являются заменителями этих ароматизаторов. Что же происходит при выкуривании сигареты? Да? То есть они также же само горят. Угу. Вот. И мы ложим две таблетки на сухое горючее и поджигаем наше сухое горючее. Посмотрим, что будет происходить с нашими сладкими ароматизаторы. А, а что с ними будет? Они начинают гореть, да, просто? Мы студию не подпалим а, сейчас? Нет, студию точно, мы да? не, під, не, не подпалим. Они не, не гореть начинают, гореть у нас начинает сухое горючее, а вот эти вот таблетки, сладкие ароматизаторы, начинают появляться вот такое вот неприятное... Мостер. Вещь, да, я их называю пиявками, то есть, конечно же, в организме, О, в организме не... человека угу. Они так не растут, да, так насыщенно, вот, но при постоянном употреблении табака в организме, в наших легких, появляются всякие вещи. Неприятная картина, верно? А, зараз впаде и загорится все, да? Нет, Нет оно не упадет. Вот так оно вырастает в организме? <laughs> да, вот такие, ну, не прям такие, но вот наподобие вот этого появляются мелкие-мелкие-мелкие такие О, вот нехорошие вещества. О боже. Некрасиво. Да? Страшно, я б сказала, что это очень схоже на какого-то монстра, справді. Это, конечно же, не все эксперименты, это то, что я принес сюда, на самом деле у меня их около 13. И самое главное, то, что я детям не только пока показываю эксперименты, они в них еще принимают участие абсолютно во всех. И мы проводим игры всякие разные, например, такие, как у кого сильные легкие. Мы это проверяем и доказываем с помощью науки, угу. вот, почему так это или не так. Все, я больше не могу на это потому я тоже скоро буду бегать и всеми кричать, выкиньте, потому была такая штука выросла у вас в организме. Дякую за те, що завітали. Дякую за до речі за наукове шоу. Дійсно, це пізнавально, і мені здається, що все ж таки дуже дуже дієво. Тому якщо ваша дитина курить, запрошуйте Антона Данцова. Я думаю, за невеликі гроші він погодиться провести експеримент, щоб остаточно вбити бажання курити. Дякую дійсно за те, що завітали, за і за те, що робите. Усього найкращого йдемо далі. Говоримо про. Говоримо про корисні поради про те, в чому ж користь від вмивання.